Еще свежи воспоминания о прошедшем весной юбилейном концерте фолк-театра. Три с половиной часа при полном аншлаге. Новая программа «Иван да Мария» и все самое лучшее из десятилетней истории театра. После этой программы юбилейной было очень много откликов, благодарных откликов от вас, дорогие зрители. И мы решили в открытии сезона повторить эту программу, где были собраны лучшие номера. Когда мы были на войне, конфетки, бараночки, ярмарка, хоровод в репертуаре Завайкария более 200 номеров. 11 концертных программ. Каждый год новая, не похожая на другую, с яркими костюмами, танцами, мелодиями и голосами. В предстоящем концерте новых номеров не будет. Артисты исполнят уже известные и любимые зрителями песни из старых программ. В каждой программе у нас есть своя изюминка. И в этом концерте мы собрали весь изюм и попробуйте наш изумительный и праздничный пирог. Артисты фолк-театра заняты последними приготовлениями. Идет прогон программы. К концерту готовятся, как всегда, не жалея себя. И призывают любимых зрителей отложить все дела на потом, чтобы окунуться в мир музыки и танцев сезон заготовки, я имею в виду картофеля, артисты уже закончили. Того же мы все вам и желаем и ждем вас на нашем концерте. Хватит смотреть телевизор, ничто не заметит живого общения. Приходите к нам, мы постараемся вас порадовать. Дорогие наши зрители, приходите к нам на концерт. Мы вам гарантируем хорошее настроение, улыбки. Хорошее настроение и улыбки артисты фолк-театра Забайкалии подарят зрителям 21 сентября в 19 часов. Марина Кузнецова Сергей Рычков, время новостей.